и вытащи чудовище через трубу. Рад стараться. Чудовище? Да, сэр. А это значит отнять или прибавить? Забудь об этом. Да, сэр, есть, сэр. А я смог! Я сам не... Что это было? Я сумел! Ты что, хочешь смерти? 5! Я видел глупца и дурацкий риск. Зачем я тебя тренирую? Чтобы я стал... Я знаю, Кай. Но однажды ты останешься один. Совсем один. Да, пап. Ты же любишь жуков-булавников? Они куда-то летят. Зачем? Здесь у нас есть все для выживания. Значит, в этом... Ой, прости Лучше меня. иди ограду проверь. Я облечу границу. Я стал... И проверишь ограду. Не смей закачивать. Как только обсохнешь, вернешься на базу отдыха. Тут не до туристов. Это ты, новенький, которого прислал 01? Спасибо ему. Мир не горел, когда ты летел вокруг. Правда? Нет. Мару! Что? Бери у него шасси. Ой, это что? Лететь как можно ниже. Долетишь до моста, пройди под ним и в набор. Пройти нет. Самоуверенность – первая причина аварийности. Потискаю наследника. Ампа. Чего? Вампира-прадеда. Хватит скулить! Зачем вы это делаете? Так быть не должно! Неужели так трудно понять? Людям нет места среди монстров! Неправда! Неужели? Возьму вас в заложники, и мы с ребятами разрушим этот человеколюбивый отель до основания! Нельзя! И почему? Помоги. Что? Пом- Да! И как же ты мне помешаешь? Я- Знаешь, почему не знаю? Потому что ты просто мальчик. Слабачок. Сынок, иногда я думаю, не кукушка ли тебя подкинула. О, это Ласка, он такой зануда. Валим, детки. Мастер Угвей. А теперь я готов взять реванш. Где это я? На ферме моего... А если я на тебя наступлю, ты умрешь?